Пойдет так, да? Пойдет. Ну, не буквально движется. Самый идеальный случай, маленькая решетка, как Коля с такой делает. Ну, видел мою решетку такую складную? И все. Как только их сделал, решетки у них, она складная, и у нее 4 ножки такие, да, которые на нижней крепится, поворачиваются. И просто над угольками ставится, и, блин, запекается мгновенно все. А снизу в угольке. Костер горит рядышком, а туда угольки вытаскиваются и под эти решеточку. Изумительно просто. Их уже можно есть, в принципе. Ну, не промокает? Не промокает? И если вот колени на землю? А? Если колени на землю? Нет, так по-любому этим там помогает. Нет, нет. Вот, когда колени на землю упают. Нет, помогает, это мышца так. Это просто обычно хорошо дышишь. В лесу всегда направляют. Православные, большие. А принцип тот же, один к одному. То есть они запаковывают в банки, да, стоят промышленные автоклавы здоровые, и оно там валится и сервизует. Все, ничего нового. Там то же самое. И только они туда всякое шило пихают, понятно. Нет, это понятно, что здесь ты делаешь то, что ты хочешь и из чего. Вот видишь, говорит, зайца поймали, тебе как-то. А у меня было в детстве на тут одно такое, мне было, знаешь, ну, знаешь, две палки, ну, 4 точнее, по-моему, между ними сетка натянута. И веревочки. И на болотце выходим, эту фигнюшку ставим, да, и ждем птичку. Ну, там палочку ставишь такую, да, чтобы когда будем, я покажу. И ждем птичку. Смотрим, птичка там прыгает, кулики такие. Прыг-прыг-прыг по кочкам, бац, под сеточку. Берешь за веревочку, идет палочка, сеточка на кулика, хлоп, и пипец. Мы этого кулика берем и на кострочку. И с этого кулика, если честно говорить, ничего нету. Там вообще ничего нет.